Я хочу, чтобы вы понимали, Дух Святой, Он еще такой, вот он может быть таким вот ненавязчиво приятным. Знаете, его может быть много, но при этом он не надоедает. Есть люди, которых много, и они надоедают. А Дух Святой, когда его много, он не надоедает. Наоборот, он такой навязчиво приятный. И он всегда в таком вот, я так понимаю, вот за последний месяц я очень понял, знаете, вот он, как вот он на низком старте ждет, когда ж он начнет, задавать мне вопросы, или там, вот, когда же он как бы придет, чтобы я мог с ним пообщаться и так далее. Поэтому я стараюсь сейчас общаться постоянно. Ложусь спать, просыпаюсь, там, кушаю и так далее, то есть как бы и везде. И везде, и поверьте, я его нигде не удивляю, то есть как бы он знает меня, видит меня везде. Он не теряет меня из виду, поэтому я всегда нахожусь. Я учусь этому всему. Почему? Потому что 20 лет я как-то находился немножко в другом понимании. Нет, я знал о любви Бога и так далее. Просто я никогда не думал, что есть еще ближе отношения. Я слышал о них. Знаете, и иногда ты думаешь там, я слышу там, кто-то там умеет что-то там делать, близко к Господу входить и так далее. У меня свое понимание, что такое близость с Господом и так далее. И вдруг ты так хрясь и попадаешь в ту близость, о которой ты недавно слышал. И уже ты не будешь, как тогда раньше, говорить. И если я сегодня понимаю, что в присутствии Божьем можно находиться там сутками, и там, например, просто чувствовать себя хорошо, то есть еще больше, наверное, что-то, я не знаю. Там, в общем, в любом случае, то есть я хочу сегодня вам говорить слово, и оно родилось из такого невероятного момента. Я пастор церкви уже 17 лет. Как бы это странно ни звучало, то есть я 20 лет верующий, а 17 лет из них я в отделенном служении. И я помню, как я пришел в церковь, я помню, как Бог со мной говорил вслух, я видел видение открытыми глазами, я слышал Его, я переживал Его водительство, Его прикосновение. Я слышал, как Он смеялся надо мной, когда я там пытался молитвой заставить Его что-то делать. Я слышал от Него указания, которые я абсолютно постоянно нарушал в противоположную сторону от того, что Он говорил. И всегда Он все равно как бы приходил ко мне. Я помню там свои разочарования, когда Бог говорил: Саня, ты успокойся, все нормально. Я помню пророчество, я помню какие-то определенные вещи. В общем, Бога во мне, в моей жизни было всегда много с самого начала, как только я пришел в церковь. Он нашел меня вне церкви, мне никто не проповедовал, я просто пьяный потерялся в пустыне, и там Бог меня нашел, и уже через сутки я родился свыше, даже без проповеди. Это другая история, может быть, когда-нибудь расскажу вам полностью. Она такая и смешная, там и поплакать можно, и посмеяться. И я перепугался от этой истории уже после этого, года через 3 только испугался, понял, что со мной смогла произойти беда. В общем, Бога много, и это есть. Но я служитель, и у меня есть такое, как бы, как у любого служителя, наверное, есть. Может быть, у меня у одного это есть, это то, чтобы церковь росла, чтобы она двигалась, чтобы она становилась сильнее и так далее. И я придумал много-много-много разных вещей и так далее и тому подобное. И вот в эту среду, наверное, какой-то был пик такой определенный, внутри меня было такое вот, Господь, когда же мы все это увидим, или как это произойдет и так далее и тому подобное. И вечером после служения мне позвонил один человек, вот, и я хочу сказать, вот с чего началась вся эта история. Он рассказал мне, что он думает по этому поводу. Я выслушал его из вежливости. Ничего нового он мне не сказал, я повторяю, 17 лет служений, и что я только не придумывал. Что я только не придумал. И он говорил, надо поменять служение, надо как бы еще что-то сделать. Вообще-то он сам в церковь не ходит никуда, то есть как бы и пастором никогда не был. Поэтому для меня как бы принципиально, я послушал, я выслушал, я не перебивал. Кстати, спасибо Господу за это. Обычно я через 3 минуты говорю, так, ребята, все свободны, невидимый играем. Но я в этот момент, может быть, потому что я ел в этот момент, я был добрый. Может еще что-то, но неважно, то есть как бы, но это позволило, знаете, саккумулировать во мне такое желание, просто сильно высказать это желание. Писание говорит о том, что если вы воззовете ко мне, я услышу вас. Если вы воззовете ко мне, я услышу вас. Это прям вдохновило меня взывать к Нему. И в тот вечер я просто сказал, Господь, я хочу понимать. Я хочу понимать, я хочу знать. Я не хочу ничего придумать. Послушайте,
Что бы вы ни поменяли в своей жизни, вы всему привыкнете. И вам снова надо будет что-то придумывать. Нельзя менять ничего, если Бог тебе не говорит этого. Нельзя ничего придумывать. Нельзя людей привлекать в церковь, потому что ты им ничего не дашь. Ты ничего не дашь. К Христу приходят, потому что Отец привлекает, а не потому что человек привлекает. Ты никогда никому ничего не дашь. Ты можешь здесь, мы здесь можем устроить шоу, люди придут на это шоу, посмотрят его и уйдут. И так и не встретятся с Богом, хотя будут слышать имя Бога, хотя будут видеть молитвы, хотя, может, будут видеть тут слышать громкую музыку. Отличную, качественную музыку. Что угодно, но они послушают и пойдут, потому что Дух Святой не прикоснется к ним, потому что движение в церкви создает Дух Святой. Запоминайте это. Я себе еще скажу. Если мне нужен знать ответ, и я у вас не спрашиваю его, значит, я думаю, что вы его просто не знаете. Я просто так, чтобы вы не обижались на меня, когда кто-то из вас вдруг захочет мне что-то там рассказать такое, знаете, я буду стоять на вас смотреть вот так. Потому что если здесь есть компетентные люди, вот Леша вышел, он с дочкой вышел, да? Вот Леша, например, он мастер. Я подхожу к Леше и спрашиваю: Леша, какой болтик сюда нужно вставить? Он говорит: ну такой. Я говорю: вот, Леша, хорошо было бы, чтобы ты его вставил. Потому что если я начну его вставлять, то все будет не так. Потому что он мастер. Если я посчитаю нужным у кого-то спросить, я знаю, например, кто-то из вас варит борщ вкусный. Кстати, я тоже его варю. Неплохой. Но если я вдруг захочу усовершенствовать свое умение варить борщ, я обязательно обращусь, потому что есть люди, которые кормили меня здесь, и я знаю, кто хорошо готовит, а кто нет. Ну, те, кто не знаю, просто вы меня еще не кормили. Это понимаете, да? То есть, И этот момент, в любом случае, я воззвал Господу. Я говорю: Господь, мне нужно понять. И я не ожидал такого ответа. Знаете, я такой парень, который всегда думал так: я уже пастор церкви, но даже когда я приходил в церковь, я думал о том, что Божье присутствие должен кто-то создать. Ну, может быть, это не совсем правильное слово, но, знаете, хорошая музыка, она должна расположить меня и ввести меня в Божье присутствие. Хорошая проповедь, она должна прозвучать и ввести меня в Божье присутствие. В общем, кто-то должен обязательно взять меня и ввести в Божье присутствие. Но я вам хочу сказать, это самая большая ошибка, которую мы сегодня допускаем. Нас никто не введет в Божье присутствие, если мы сами туда не захотим войти. Понимаете? И кто-то, например, у меня, я часто ухожу в Божье присутствие. У меня работа такая, понимаете, у меня только музыка заиграет, и я уже, я уже через 3 минуты пляшу в Царстве Божьем. У меня все хорошо, туда еще меня выводят там, остановись. Что ты делаешь? То есть, но это произошло не с первого дня. Я помню, были моменты, когда я там пытался это делать. И я помню, у нас Лама сидит, она постоянно говорила такие вещи, то есть, я не вошла как-то в присутствие, я как-то не вошла, я думаю, что не вошла? Понимаете, для меня туда войти, это сегодня. Это уже не так уже тяжело, то есть, как мне казалось там 20 лет назад. И я вдруг, когда она говорила, я думаю: что туда входить там? Боже, оно же есть, оно есть. И Бог мне сказал в этот раз, когда я готовил эту проповедь, Он сказал: вот она говорила так. Он говорит: присутствие-то Божье есть. Всегда. Вы слышите? Его сейчас больше, чем достаточно. Войти туда надо. То есть Он мне показал то, что ее слова были весьма мудры в том плане, что присутствие-то всегда, его много. В него войти надо, то есть в него нужно постараться войти. Нужно поднять руки. Вот сегодня я вас просил поднять руки. Оказывается, что когда мы говорим словами, это здорово, но когда мы еще действуем, например, становимся на колени, поднимаем руки, мы говорим: Господь, мы верим Тебе, мы доверяемся Тебе, мы уповаем на Тебя. Кажется, что тут такого? Я могу посидеть во время музыки и так далее. Да ты можешь посидеть где угодно. Было бы хорошо, если ты сядешь в Божьем присутствии, потому что стоять не можешь. А не потому, что тебе просто грустно тут, и ты так. Оно есть, представляете, сила есть, помазание есть, благословение есть, все есть. Я сегодня смотрел на наш народ, как мы сегодня плясали здесь. Я понял, что мы смогли
Причем старшее поколение почему-то движется, оно всегда веселее, чем младшее поколение. Я как бы не знаю, может они так уже чувствуют близость неба, поэтому им легче войти в это присутствие. Я не знаю. Вот. А молодежь думает, тогда вышло, короче, до небес. Вот. Но дело в том, что, находясь в Божьем присутствии, они не постареют. Я просто так на всякий случай вам говорю. Вот. Поэтому, тетя Вера, вы вообще из него не выходите. Я как бы... Если вы хотите увидеть человека, ходящего в Божьем присутствии, можете говорить с тетей Верой. Она все время там находится. Но то, о чем хочу сегодня я вам сказать, все началось вот с этого разговора. То есть я не могу сказать, что я там обиделся на этого человека или нет, нет, ни в коем случае. Я еще раз говорю, милостью Божией, то есть как бы, ну, он сказал-то и сказал себе. Я вам хочу сказать, я 17 лет, то есть я 1000 раз пробовал, как бы поменять служение и так далее. Все, что здесь у нас произошло, новая песня, изменение служения в финансах или еще какие-то вещи, это то, что я услышал от Господа. Дух Святой мне говорил, сделай так, сделай так, сделай так, и я так делал. Но я никогда в церкви не придумывал ничего, давайте что-нибудь придумаем такое, чтобы привлечь людей. Я верю в Божье присутствие. Я верю, что если мы тут играем, поклоняемся, то Божье присутствие здесь, и людям просто легче будет в него войти. Но если человек не хочет, то не войдет. И когда Бог дал мне это слово, которое я сейчас вам покажу, я начал размышлять и говорю, Господь, а как бы мне это слово обозначить, понимаете? Не хочется так высказаться, типа, когда вы уже мордой пойдете в Божье присутствие. Вот. И как бы так, чтобы не обидите никого. И он мне сказал, Саша, пусть это будет как пророческое слово. И почему пророческое слово? Потому что я буду говорить о прошлом. Я буду говорить о настоящем. И я скажу, что нас ждет в будущем. Как бы это странно ни звучало, но называю проповедь сегодня «Все как всегда». Я вам хочу сказать, знаете, все как всегда. У нас все как всегда. Утром проснулись, там кто-то позавтракал, кто-то не позавтракал. Сегодня Инна у нас первый раз делала латте сама лично. Вот мы сегодня первый раз пили латте. То есть это новый день, так мы еще никогда не пили. А научились мы, кстати, опять у ламы. Это все, то есть как бы, поэтому она знает толки в Божьем присутствии, в том, как говорить латте. Вот. Но суть не в этом, то есть как бы. В общем, все как всегда. Ну, сегодня воскресенье, мы идем в церковь. Кто-то не пришел сегодня в церковь. Если вы нас слышите, я не обижаюсь на вас. Пусть Бог благословит вас. Вот. Вы не пришли, это ваше личное дело. Вы можете, в общем-то, и не ходить в нее. Это личное дело каждого. Это личное дело каждого. Просто все как всегда. Мы привыкли к этому. И когда мы разговаривали по телефону, и когда мне говорили о том, что нужно поменять ход служения, мне Дух Святой напомнил одну вещь. Он говорит, когда Иисус пришел на эту землю, Он даже обозначил, как будет выглядеть Его служение. Помните об этом? Он сказал, что Бог помазал меня там благовествовать нищим, там послал исцелять сокрушенных сердцем, давать пленным освобождение, узникам открытые темницы проповедовать. И проповедовать лето Господне благоприятно. И знаете, что Он начал делать? Он начал ходить из города в город и делать одно и то же всегда. Кто-то может сказать, о, так это же Иисус, это же чудеса какие. Какие Он творил чудеса. Кто читал Библию хотя бы раз, Новый Завет? Но есть люди, слава Богу. Вы читали, да, помните, ученики? Кто это? Он даже ветер останавливает, бури останавливает. Помните их удивление? О-о-о! Петр такой, отойди от меня, Боже, ты святой, ты столько рыбы мне дал, я в жизни не видел, отойди от меня. Вы помните, как они удивляют? По воде пошел. Пошел по воде, вы видите? Пошел. О, это такое первое воскрешение мертвых. О, а вино на свадьбе? Да ты что, он даже вино делает. Это невероятно. Это так их вдохновляло. Это так им так это нравилось. Они целыми днями ходили, они были в восторге. Каждое чудо, да ты что, принесли этого, лежит парализованный, друзья, этот даже не верит. Друзья верили, поднимайся, ходи. Книжники и фарисеи вечно гоняют его там застать. Они говорят, ничего сделать с ним не могут. Встал проповедовать, прошел среди людей, ничего с ним сделать не смогли. В общем, куча чудес. И вот я хочу вам сказать о прошлом. Я знаю, здесь сидят люди, которые переживали Божью любовь, первую Божью любовь. Вы помните, как вы начинали ходить в церковь? Я в церковь! Ты больной на голову! Сами были, я в церковь! Я в церковь! О-о-о! А музыка какая была, вы помните? Под нее не то, что плясать. Под нее даже умирать было как бы сложно-то все. Но мы туда приходили, язык на плечах, мы успели. О, я помню, мы приходим в зал, а там мороз на улице, минус 25 сосульки на потолке. Они мне мешали. Да вы что? Присутствие Божье. Вы помните?
Как это было первые разы. Выходили проповедники, странные люди, о странных вещах разговаривали. Но мы всегда переживали Бога. Ой, какой Он. Вы помните, кто-нибудь помнит первое откровение? Он мне сказал. Он ко мне прикоснулся. Я первый раз упал, я первый раз пережил. Ой, это круто, это здорово, это хорошо. Все как у учеников. Служения одни и те же. Каждый раз приходишь в воскресенье. 3 песни притопа, 3 песни прихлопа. Выходит проповедник, собирает пожертвования. Потом проповедник проповедует проповедь. Потом молится заключительной молитвой. Но все счастливы. Все сидят. Ва! Я помню, я приходил в церковь. Мне мысль такая приходит. Надо, чтобы Бог тебя заметил. Я думаю, так, чтобы Бог меня заметил. Чтобы сделать. Я начну петь громко. Я начал орать так в церкви, что люди аж оборачивались. Понял, что вроде бы меня не замечают. Тут кто-то сказал, я не помню, кто-то сказал, можно даже танцевать. Хорошо, я побежал в первый ряд танцевать. Потом думаю, если я буду танцевать как все, как он меня заметит? Я буду прыгать. И я начал прыгать выше всех. Вот так. В такт и не в такт. И при этом орать, чтобы меня заметили. Причем музыка не была такой. Зал все так же продолжал быть холодным. Странные люди, ходящие вокруг тебя. То есть, и ты там в этом присутствии, ты орешь, сел. И вот это все, понимаете, было так здорово. Кто помнит, вы сидите молча, вы просто боитесь в этом признаться. Да бегали вы. Домашние группы, зима, мороз, ты в другом конце города, ты прыгаешь на эту домашнюю группу, ты сидишь такой, и тебе говорят, как ты думаешь, Саша, что бы ты сказал по этому поводу? Ты, мне не дают говорить. Нет, конечно, ты скромничаешь, ты говоришь, ой, не надо, я могу ничего не знать, я еще не достоин этого всего этого говорить и так далее. Но тебе дали говорить, и ты уже сидишь такой, а ты уже прочитал целое Евангелие, в смысле 3 главы. В Евангелии от Матфея. И ты уже знаешь, родословную. Пашина мама, сестра Валя сидит, она говорит, я вас запомнила, вы орали в церкви громче всех. Да. То есть меня запомнили, я орал громче всех. Понимаете, не только Бог меня заметил. И так было с учениками, они ходили за Ним. Они приносили Ему поклонение, они бежали, они что-то делали, и мы так бегали. Еще раз махните, кто переживал эту первую любовь, еще раз просто напомните себе, как вы ходили на домашние группы, когда в церкви служения были хоть каждый день, вы туда шли. Вы бежали туда. Вы хотели быть там, в странных церквях, где нет отопления, кондиционеров, воды, туалетов. Мы даже в туалет не ходили. Мы ходили, пока дойдем. А потом держали все в себе. И стремились домой потом. Конечно. Но это не препятствовало нам ходить. Наоборот, это вдохновляло нас. Я отсюда проходил в церковь на Николаевку пешком не 1 день. Не 1 неделю. Я был на ночных молитвах на всех. Что я только не придумал. Я служил в служении. Что я только не делал. Только бы быть в этом всем. Так было. Так было. Так было. И может кто-то скажет, да, это понятно, у нас там, у Иисуса, это же такое движение. Я хочу вам прочитать первое место Писания. Смотрите, что происходит. Еще раз напоминаю вам. Я напомнил вам о первой любви, которую вы пережили. Я рассказывал вам о учениках, которые были когда-то, были с Ним, они видели эти чудеса. Когда Петр там ходил по воде, когда происходили разные вещи, как они были удивлены. Но вот происходит одно событие. Иисусу скоро нужно быть распятым. Уже осталось немножко времени. И вот происходит одно событие. Когда это написано в Евангелии от Матфея, 26 глава, 6 по 13 стих написано вот как. Смотрите. Когда же Иисус был в Вифании, в доме Симона Прокаженного, приступила к нему женщина с алавастровым сосудом мира, драгоценного, и взвалила ему, возливала ему, возлежавшему на голову. Увидев это, ученики его вознегодовали и говорили, к чему такая трата? Ибо можно было бы продать это мира за большую цену и дать нищим. Но Иисус, уразумевший, сказал им, что вы смущаете женщин? Она доброе дело сделала для меня. Ибо нищих всегда имеете с собой, а меня не всегда имеете. Возлив мира сие на телом ее, она приготовила меня к погребению.
Вот у меня тут перескочило, извините. Сейчас. Ибо с собой меня, возлив мира сия на тело мое, она приготовила меня погребение. Истинно говорю вам, где не будет проповедано Евангелие сие в целом мире, сказано забудет память ее и о том, что она сделала. Аминь. Смотрите, чудеса сопровождают, ученики в шоке. И вот, приходит женщина и приносит мир. Она приносит поклонение. Она приносит всего себя. Она приносит все, что самое дорогое у нее было. И возливает на голову Иисуса. Что делают в этот момент ученики? Что там это? Что это за поклонение такое? Ты чего приперлась? Лучше бы раздала это нищим. Реакция Иисуса. Я Господь. Я Господь. Вообще-то, поклоняться мне это круто. И вдруг ученики привыкли. Они просто привыкли. Они привыкли, что Иисус рядом. Подумаешь, исцеляет. Подумаешь, освобождает. Подумаешь, воскрешает. Подумаешь, ветру останавливает. Подумаешь, ходит по воде. Какая разница? То он и до этого делал это все. Все, и жизнь стала как всегда. Уже теперь Иисус есть рядом, хорошо. Вот они сидят в одной комнате. Они сидят в одной комнате, Иисус сидит себе отдельно, никто не разговаривает с Ним, никто не спрашивает Его вопрос, они сидят, отдыхают. А куда Он денется теперь? И тут приходит женщина, которая приносит Ему поклонение. Вот как вызывает у нас начинает возникать мысли о людях, которые вдруг начинают делать больше, чем как всегда. Они говорят, а давайте соберемся еще. А давайте попоем еще. А давайте помолимся еще. А давайте я чего-нибудь еще сделаю. И все, что? А что теперь, в воскресенье нужно постоянно ходить, что ли? Что еще и в среду? Что он в среду нас собирает? Я сам раньше думал, что я их собираю. Да никогда я вас не собирал. Это Христос зовет во свое присутствие. Вы можете заниматься работами, делами, чем угодно. А Он все равно будет здесь в среду и ждать вас в своем присутствии. Вы можете мне рассказать про самые тяжелые дни и так далее. Не рассказывайте мне, знаете почему? Потому что я знаю, как вы были 20 лет назад. Как вы перлись в церковь, у вас ничего не было вообще. У вас не было ни машин, ни денег, ничего. Вы бежали туда, с утра до ночи сидели там в этой церкви, в этом присутствии Божьем. Несмотря ни на холод, ни на зной, ни на все остальное. А потом привыкли, вы привыкли, я привык. Я тоже привык. И мне говорят, съездил бы на конференцию. Я такой, что там делать? Я и так в присутствии. Ты что, больной, Саша? Это сейчас я понимаю, Боже. Да тебя зовет Бог и говорит, побудь в моем присутствии. Ну и что ты знаешь уже все это? Ну и что ты можешь научить их всех? Будь в присутствии моем просто. А я и так в Божьем присутствии. Да, я в Божьем присутствии. Но когда тебе говорят, иди, что Бог говорит, иди, мне нужен ты. Мне не надо, чтобы ты был там слышал. Я хочу, чтобы ты побыл со мной. Дай мне тебя обнять еще здесь. Дай мне поцеловать тебя еще здесь. Дай мне благословить тебя еще здесь. Дай мне открыть что-то для тебя. Вот же надо ехать куда-то. А где деньги брать? Какие деньги, Саня? Ты прикалываешься. Иди в мое присутствие. Просто иди. В этом присутствии есть все. Вообще есть все. Вы понимаете, мы не в воскресенье, не в церковь ходим, мы в его присутствие приходим. В смысле, в церковь не надо ходить. Опомнитесь вообще, люди. И я, Саша, опомнься. Это его присутствие. В смысле, ты не будешь ходить? А я и так в его присутствии. Это на здоровье. На здоровье. Только вопрос, почему что-то в твоей жизни не меняется? Почему помазание не движется? Почему силы нет? Почему тогда, когда у тебя ничего не было, вдруг начало все появляться? Бизнес налаживаться, исцеление происходить, семьи восстанавливаться, родные спасаться. Это было его присутствие, в котором ты находился. Потому что ты, несмотря ни на что, бежал в это присутствие. У меня ботинки были на зиму и на лето одни и те же. И ты ходил пешком в это присутствие. И скакал там, как угорелый. И орал громче всех. И холодно было, и знойно было, и жрать было нечего. Пожертвования составляли в неделю 25 копеек, 30 копеек.
Ты шел и думал, хоть бы никто не видел. Хоть бы никто не видел, что ты сейчас даешь эти 25 копеек, но больше не было. И никто в этот момент не знал, кроме Христа, в тот момент, что делать. И я потом уже, спустя много лет, я понял, что, находясь в сокровищнице, он сказал о вдове, которая принесла 2 лепты, что она принесла больше всех. И у сокровищницы его присутствие. И там сердце, он сердце взвешивает. Он нигде не считает, у него этих денег просто завались. Недавно слышал, что мимо Земли, я слушал, Лукьяна говорит, ученые говорят, мимо Земли пролетел метеорит в 400 тысяч тонн чистой платины. Вот, Лама даже видел. И он говорит, я не понял, чего это там платина летает там, в то время, когда здесь твой сын, Господь, 400 тонн платины, 400 тысяч тонн платины являются мусором для Бога, а мы тут сидим и говорим, когда Бог, ты меня благословишь, а в присутствие приходи. Приходи, и открою тебе сокровище. Приходи, послушайте. Я сейчас говорю, я не обвиняю вас, чтобы вы просто понимали. Я не обвиняю вас, я напоминаю вам. Я провозглашаю пророчество о том, что когда-то вы были в первой любви, Бог сказал, если ты не вернешься в эту первую любовь, то все твоя жизнь будет не так. Мы забыли, кто-то сейчас уже говорит, я старый, кто-то сейчас говорит, я богатый, кто-то говорит о том, что у меня еще чего-то там, у кого-то еще чего-то, кто-то еще чего-то. И я тут, а я думаю, ну а что мне делать, мне ходить-то надо, я-то пастор, да, то есть как бы какая разница? Да нет. Я больше никогда в эту церковь не приду просто потому, что мне нужно служить. Я приду сюда в Божье присутствие. Придете вы, не придете, я приду сюда в Божье присутствие и буду в нем. Потом не завидуйте. Когда Бог будет благословлять меня, потому что благословляет Он только в Его присутствии, потому что это помазание, это сила, это сверхъестественно. И сейчас у нас у всех машины, у нас у всех дома, деньги, заработки, а в церковь что ходить-то? В общем-то все есть уже. Что тут делать-то? Слушать это, то, что мы не слышали Соловьева никогда, сейчас уже можно и по видео посмотреть, вот, пожалуйста. Что мы тут Юльку никогда не слышали, как она поет? Вы если бы видели, когда они, если прииграют в других церквях, говорят, вот когда Плохотин Паша или Ромчик приезжает к нам, как мы тут такие, о, присутствие Божие, оно никуда не уходило. Оно тут всегда было. С Юлей, которая пела, о, что-то, может, у нас как-то не то. Все то, ребята, все то, просто она в нем, а вы вне него, и все. И смотришь, такой, понимаете? Я еще раз повторяю, Бог мне это сказал не для того, чтобы сказать о том, что вы сволочи, все, я отказываюсь от вас. Потому что пророчество должно быть еще и о будущем. Правильно? Пророчество не может быть о прошлом, настоящем без выхода. И я вам прочитаю одно место Писания. И я буду пророчествовать сегодня, я пророчествую, что так будет происходить в нашей церкви. Я пророчествую об этом. Это написано в Деяниях, в Петра 1 главе. Вот что написано. И собрав их, это Иисус, Он повелел им, не отлучайтесь из Иерусалима, но ждите обещанного Отца, о чем вы слышали от меня. Вы слышите? Иисус собирает и говорит, ребята, идите сюда, я вам кое-что скажу. Вот что нужно сделать. Не отлучайтесь, а ждите. То, о чем я говорю, Лама говорил, надо в него выйти. Не отлучайтесь, а ждите. Вот приходите в церковь и ждите. Ждите, Бог, я готов, коснись меня. Я хочу, я буду в твоем присутствии. Мне нужно все в этом присутствии. В этом присутствии все. Я не хочу никуда отлучаться. Не в эту церковь, найдите церковь. Найдите, где вам будет удобно, уютно, придите и ждите. Просто ждите, приходите с надеждой. Я пришел сюда за исцелением. Я ожидаю тебя, Господь. Моя молодость обновится, юность обновится, мои дела наладятся, все в порядке. Я иду, потому что все это в твоем присутствии. Дальше написано. Ибо Иоанн крестил вас водой, а вы через несколько дней после этого будете крещены Духом Святым. Посему они, сойдясь, спрашивали, говоря, не все ли время, Господи, восстановишь ты царство Израиля? Он же сказал, не ваше дело знать временные сроки, которые Отец положил в сердце своей власти. А когда ж пастор Дух Святой сойдет? А это не в вашей власти и не в моей.
А когда все изменится, а это не в моей власти и не в вашей, это в власти Отца, который решил, как будет. Для этой церкви все есть. Я помню, когда Бог мне сказал такую штуку. Мне говорят, поменяй название этой церкви. Потому что после того, что произошло событие в церкви, сюда никто ходить не будет. Вообще никто сюда ходить не будет. Они тебя знают. Ну, что ты, да как не поменяй, я-то остаюсь, лицо-то остается, чтобы мне еще пластику сделать, голос поменять, фамилию. Мне нравится моя фамилия, мне нравится мой голос, мое лицо без пластики. Вообще мне все нравится. И я думаю, ну может быть назвать, и начал придумывать название. И Бог мне говорит, Саша, ничего не придумывай. Люди поменялись, церковь осталась. Я все, что для нее предназначил, в ней есть, в ней будет. И он сказал мне такую очень важную вещь: Саша, не придумывай церковь, войди в нее. Войди в церковь, не придумывай ее. Не надо придумывать служение. Не надо придумывать себе церковь, не надо придумывать ничего. Бог уже все придумал, войди в это и получай наслаждение от этого. Дальше, смотрите, написано. Но вы примите силу, когда сойдет на вас Дух Святой, и будете мне свидетелями в Иерусалиме, во всей Иудее и Самарии, и даже до края земли. Слово евангелизация для нас, это как расстрельная статья. А когда вопрос стоит, кто у нас евангелист, все делают вот так. Указывая на меня. Я говорю, ребята, извините, это не ко мне. Но здесь сидят люди, я точно знаю, большинство из вас хотят видеть чудеса. Хотят. Хотят молиться за больных, чтобы они были здоровые. Хотят освобождать. Хотят видеть славу. Хотят видеть такое, чего мама не горюй. А он говорит, ждите. А где ждать? А где я вам сказал ждать? В церкви, в доме моем. Не отлучайтесь, находитесь, ждите, просите, жаждите, ожидайте, просто знайте. Отец пообещал вам дать царство. Кто из нас царствует? Давайте серьезно говорить. За Господь понятно, что царствует. Вопрос, почему мы с Ним не царствуем? С Ним понятно все. Он говорит, Отец благоволит вам дать царство. Мы ходим сюда 20 лет. Где царство? Да Господь так хочешь, что аж... Я вас так боюсь, как вы меня хотите. Я знаю все правильные ответы, где оно там внутри нас. Хорошо, давайте вернемся к внутри нас. Спасибо, Таня, что подсказал. Тогда что беспокоитесь? Тогда что волнуетесь? Да ничего вас трусит постоянно от того, что что-то меняется. Да нема ничего, потому что нет присутствия. Нет присутствия. Он есть, Он в нас, Он живет в нас, потому что Он родил нас, Он запечатлил нас, и Дух Святой живет в нас, и наш Дух обновленный, и Он рожденный свыше, но нет внутри нас богослужения. Потому что здесь у нас работы, дети, хода жизни, бизнес, страна, место жительства, машины, дома, да что угодно, они Его присутствие. Это важно. Напоминаю вам, что еще 10, 15, 20 лет назад вы были безумными. Ради Христа, голыми, босыми. Как Лукьяна говорит, попку сморщили и побежали, чтобы не замерзнуть зимой. Я помню эти моменты, когда реально верить нужно было, чтобы поесть. Но в церковь ты бежал и нес эти 25 копеек туда. Страдалец. Эти были 25 копеек, на которых ты мог проехаться в мороз, хотя бы в маршрутке там, или в троллейбусе. Но ты нес туда. А потом мы привыкли, просто привыкли. А что, уже есть. Уже машины, уже дома. У нас все хорошо, все наладилось. Теперь мы пашем в поте лица и не можем понять. И говорим, Бог нас благословит. Он говорит, да, в моем присутствии. Да, придите в мое присутствие и получите от меня знания. Да, придите в мое присутствие и обновитесь в силе. Да, придите в мое присутствие и получите то, что должны получить. Я помню это. Я помню, как сам бегал в церковь. Я помню. Я помню, как Паша мне засвидетельствовал, что когда меня увидел в церкви, подумал, что Бог таки есть.
Дальше написано. Сказав сие, он поднял глаза их, и облако взяло их из вида их. И когда они смотрели на небо, это у нас тоже, смотрите сейчас. И когда они смотрели на небо во время восхождения его, вдруг пристали им два мужа в белой одежде и сказали: мужи галилейские, что вы стоите и смотрите на небо? Господь, Ты нас покинул. Господь, когда Ты уже вернешься? Мы не уйдем. Он говорит: идите в Иерусалим, сядьте там и ждите меня. Они стоят в этом поле. Аж ангелы пришли. Сколько они там простояли, я не знаю, потому что ангелам пришлось прийти и сказать: алло, вы что стоите, что собрались? Что глазеете? Уже нет облака, он уже на небе, все, воцарился с отцом, сидит рядом с ним на троне. Что вы рот пооткрывали? Сидите, ждете. Сестры, простите, пусть Бог благословит, я знаю, им надо уезжать просто. И сказали мужи: что вы стоите и смотрите на небо? Сей Иисус вознесется от вас на небеса, придет таким же образом, как вы видели его восходящим на небо. Все, не надо, все, вы увидите, придет он так же, как ушел. Не надо сосредотачиваться на этом внимании. Сегодня все сосредоточены на том, что он вот-вот должен прийти. Он придет таким же образом, как ушел. Все, что вам нужно еще знать? Он однажды придет. Все, больше вам ничего не надо. Теперь смотрите, что происходит дальше. Тогда они возвратились в Иерусалим с горы, называемой Елеон, которая находится близ Иерусалима в расстоянии субботнего пути. И придя, взошли в горницу, где и пребывали Петр, Иаков, Иоанн, Андрей, Филипп, Фома, Варфоломей, Матфей, Иаков, Алфей, и Симон Зелот, Иуда, брат Иаков. Все они единодушно пребывали в молитве и молении с некоторыми женами и Марией, матерью Иисуса, и с братьями его. Что они делали? Ожидали. Где? В Божьем присутствии. Потому что они уже были наполнены Духом Святым. Иисус уже родил их свыше. Они просто ожидали. Они ожидали обещанного. Проводили служение. Петр там уже стал, давай апостолов назначать. То есть не прошло и 5 дней, мы уже апостолов назначаем. Мы народ такой, мы всех назначим. Никто не знал, кто должен был быть 12-м апостолом, но Петр решил, будет вот этот человек. Я не назначаю в нашей церкви на служение. Оно не надо. Ты будешь евангелист, ты будешь еще. Да я понятия не имею о многих из вас, кем вы вообще должны быть. Но Божье присутствие откроет вам это. Многие из нас до сих пор не знают, что я должен делать в Господе. Просто даже не знают. А чем мы будем заниматься? А я откуда знаю? Давайте помолимся Господу и спросим. И дождемся ответа. А не в смысле: я не знаю вот это вот. Вы мне придумаете. И дальше написано: все они единодушно пребывали в молитве, в молении с некоторыми желаниями женами. Да. И в те дни Петр стал посреди учеников и сказал: было же собрание человека около 120. И вот Петр уже встает, и он начинает высвобождать пророчество. Он начинает говорить об Иуде и так далее. В общем, вы знаете, до Дня Пятидесятницы. Но очень важный момент был. В прошлом они бегали за Иисусом и были в шоке от того, что Он делает. Как и мы, приходя в церковь, видели чудеса, а мы их видели. Мы видели, как больные становились здоровыми. Мы видели, как люди прозревали, начинали слышать, и мы И приезды конференции американцев, которые касались нас, и мы улетали там просто от силы Божьей. Я помню, там приехали одни корейцы такие: сейчас он дотронется, тебя Бог коснется, ты упадешь. Я до этого не падал, и сейчас не упаду. Ну так коснулся, меня как двинет, короче, я метра 3 летел. Валера Лыхалит, пастор, да благословит его Господь. Он приехал на одну конференцию, говорит: вот это все падения, это все до лампочки, короче. Коснулся его Бог, упал Паша. Мы все уехали. Он часа 4, Валера, часа 4 или 5 лежал там на полу. И реготал, и плакал, что он... Понимаете? Мы все разъехались, он остался. Потому что вывести из этого состояния нельзя. Но мы хотели этого. Потом мы привыкли к этому. И уже какое-то новое поклонение. Давайте соберемся в среду. Чего в среду? У нас что? Сред мало. Понимаете? Я вам хочу сказать, уже не будет среды, ты что была. И тот день, когда ты должен был поклониться, ты не поклонился. Потому что я точно знаю, что большинство из нас дома хороводы не водят в поклонении Господу. Не поклоняются часами на коленях. Не говорят: Господу, я люблю Тебя, Господь, спасибо Тебе за это. Нет, мы говорим это. Понятно. Но я говорю конкретно вот так: оставляем все дела, борщи, детей, внуков. Идем к Господу и говорим. Ведь мы только в церкви здесь освобождаемся немножко.
Только здесь уже как бы пришли, и уже как бы деваться некуда. И здесь мы все равно сидим, думаем, ну ладно, что-то Юлька сегодня плохо спела. Кстати, она поет в последнее время лучше и лучше, заметьте. Я вам серьезно говорю. Сегодня лама ей помогала. Заметили, как лучше? Ну понятно, когда я вступил, то все изменилось, но суть-то не меняется. Вы понимаете, насколько это здорово? Так вот пророчество о будущем. Если мы начнем искать Божье присутствие, если мы начнем входить в Божье присутствие, то тогда Царство Божье проявится в силе. То тогда все изменится. Я знаю, вы самые занятые люди на земле, 100%. Мы настолько все заняты, что нам, Бог, твои дела там, хранить это все в порядке, это чепуха по сравнению с тем, что мы делаем. Я не хочу вас ни в чем, ни куда это, я вас зову в Божье присутствие. Я говорю, приходите в среду. Приходите, мы будем поклоняться, мы будем славить Бога, мы будем говорить Слово, но мы не будем больше делать, как делать так, надо, чтобы они стали умнее. Есть Божье присутствие, в среду в него можно войти. Я вас приглашаю, не хотите, не надо. Все, кто вынуждены прийти, приходите. И мы будем входить в присутствие Божие. Будем поклоняться, мы будем проповедовать дальше Слово, будем молиться, мы будем высвобождать пророчество. Мы дождемся своего. И слава Божия покроет нас. Будет ли это выглядеть золотой пыли или силой такой, что бесы будут вылетать в разные стороны, пусть уже Бог определяется, как это будет. Будет ли это в невероятных материальных благословениях или успехах в каких-то делах еще, я не знаю, но это будет. Почему? Потому что Иисус сказал, так должно быть. Вот вам прошлое. Безумные Христа ради. Голодранцы. О нас тогда говорили так, понятно, он в жизни не состоялся, ему хотя бы Бог пусть будет. Хоть кто-то пусть утешит. Теперь мы все в порядке. Иногда нам даже стыдно сказать, что мы верующие. А раньше, чтобы меня кто-то остановил, мне говорят, ты больной на голову. Мне друзья говорят, ты что, в Бога вдарился? Я говорю, наконец-то я в что-то вдарился. Хоть что-то нормальное. Я тарахтел о нем везде. Куда ни шел, что ни делал. Я всегда говорил, Бог, Бог. А Шаулу как-то неудобно что-то там сказать. А что неудобно? Да я не знаю. Да как-то люди там, как они там меня воспримут. Как-то раньше тебе было все равно. Как они тебя воспримут. Как-то тебя это вообще не беспокоило. Ну, понятно, терять было нечего. Они все знали, что и так у тебя ничего нету. То есть, что отобрать, ну, дадут раз по зубам. Но еще такие мы были, что еще и в ответ дадим, то есть, как бы, защищая Евангелие. Поэтому, когда летом ты подходишь к кому-то говорить о том, вы знаете этот вечный вопрос, что будет, если ты сейчас будешь на небесах, и ты стоишь весь татуированный, без зубов, и еще взгляд такой, знаете, оценивающий, с ног до головы. Они каялись 3 секунды. Я помню, есть такой брат Коля, он лет 20 сидел в тюрьме, сейчас пастор церкви. Он весь синий, поняли, весь. Он когда, и он такой, такой, знаете, он просто на него смотришь, он угроза. А когда он в коротком рукаве, у него все синее, у него все тело синее вообще весь. Он весь в перстнях не золотых, знаете. Золотые купола на груди наколоты, только синие они, и ни грамма золота. И вот он такой останавливает тебя на улице и говорит, ну что ты думаешь, если вдруг прямо сейчас ты будешь на небесах? Что в этот момент человек может думать? Он думает только об одном, реально, я сейчас буду на небесах, потому что это как кадр из фильма, это будет не больно, чих, идти на небесах. Когда Промокашка сказал этому Шарапову, мы тебя зарежем не больно, чих, и ты на небесах. И каялись там, я вам говорю, только в путь. Некоторых даже удерживали, чтобы на колени не падали, уже сознание теряли от таких вопросов. Но Бог своей любовью, понимаете, то есть как бы, вот даже этот Коля, вот человек жил, он рассказывал там свою историю, как сатана его двигал против Христа, как он во сне приходил и говорил, давай, избей Христа, и он выходил с ним на ринг и так далее, убей Христа и так далее. Но Бог своей любовью преодолел, и человек, который полжизни просидел в тюрьме, вдруг стал человеком, который проповедует Евангелие. Это присутствие Божие. Вы понимаете, он бы не поменялся. Это присутствие Божие. То, что сегодня есть у нас, и то, чего мы достигли, как по нашему мнению мы достигли, мы взяли это из Божьего присутствия. Потому что я знаю вас 20 лет назад. Я не видел ни одного кислого лица, бегущего в церковь. Я не видел ни одного усталого, который сутками не ел и все равно бежал в церковь.
Я знаю о тех пожертвованиях, которые вы давали. Я все знаю про вас, потому что сам таким был. И я помню, как мы радовались первым автомобилем там. Особенно те, которые покупали весьма странные автомобили, и только благодаря Духу Святому они ездили. Но мы были все счастливы, кричали Господу. И нам говорили: так, сегодня ночная молитва. Да ты что, серьезно? Все, домой приходишь, ночная молитва. На тебя родственники смотрят. Мне мама говорила: Саша, брось это все, ты умрешь голый, босый. А я говорил: ма, ты чего? Как ты можешь такое говорить? Она говорит: Саша, брось, она плакала. Она говорит: перестань, я тебя прошу, не надо. Я говорю: ма, ты чего? А потом я помню, когда мы начали строить церковь, она говорит: откуда воззрение? А я говорю: Бог дал. Да? А потом наша первая поездка на море, когда нас благословили. На годовщину свадьбы нашей мы поехали в Турцию. Мама, мы в Турцию едем. В смысле в Турцию едете? А деньги? Я говорю: нас благословили. Серьезно? Смотрите, будьте аккуратны, а то эти люди, наверное, с вас потом что-то потребуют. Я говорю: органы вот так. Потребуют. Что они у нас потребовать можно? У нас даже кроме анализов собрать-то нечего, ничего нету. Да, в потолке дырки вот такие вот. Я помню наше первое собрание у нас дома. Как мы стыдились, потому что у нас в потолке были дырки, и я их лейкопластырем заклеил вот так вот. Чтобы не было видно. И это благословение, когда людям рассказывал: мой Бог меня так сильно любит и благословляет меня, а ночью, этой же ночью, сбегая с тазиками по дому, чтобы не разлилась вода, то есть мы собирали, а я рассказывал. А у меня друзья уже ездили на дорогих машинах. Я помню, один подвозит меня, тогда у него был Volkswagen 3, но это было, считайте, лет 17 назад, это была хорошая машина. Он 96-го или 97-го года она была какая-то, Passat. И он меня подвозит к воротам, а у меня вот забор, знаете, на деревьях держится так. И прям видно, что он на деревьях держится. И я ему рассказываю, как Бог благословляет. Он на меня на забор, на меня на забор, на меня на забор, на меня на забор. Мы потом года 3 не виделись. Боялся со мной встречаться, потому что, ну, кто его знает. Понимаете? Так было. Но разве кто-то бросал церковь? Разве кто-то говорил: все, Господь, ты мне не благословишь, ходить не буду? Я побегу в твое присутствие. Все было. Потом все затихло. И мы начали называть благословением то, что просто является следствием нашего беготни у той тогда. А потом у нас все начало заканчиваться. И что-то дела не идут, и что-то прухи нет никакой, и что-то ничего не работает, и что-то молимся, нет ответов. А потому что мы все заняты, а Божье присутствие остается. А Божье присутствие остается. И сейчас я говорю это себе в первую очередь. Саша, больше не ходи в церковь, если ты не собираешься входить в Божье присутствие. Даже если ты пастор. А если приходите сюда, когда у вас получается? Приходите сюда для того, чтобы войти в Божье присутствие. Потому что когда мне позвонили и сказали: люди ходят в церковь из-за страха. Если вы, не дай Бог, ходите в нашу церковь из-за страха, признайтесь сразу. Я вам скажу, куда можно ходить, где бояться ничего не надо. Куда из-за страха ходить не надо. Вас Бог любит. Не бойтесь ходить в церковь. Радуйтесь тому, что ходите в церковь. Бог бесконечно любит нас. Он счастлив, что у него есть. Последний месяц я переживаю Божье присутствие очень сильно. Я хвалюсь Господом. Так получилось. Он мне просто начал меня теребить и говорить: Саша, узнай, чего я для тебя хочу. Узнай, чего я хочу. Узнай, чего я хочу. Я еще своими мозгами начал думать, чего ты там хочешь для церкви. Как оказалось, он хотел для меня, потому что если он хочет для меня, то он хочет и для церкви. Если он хочет благословить меня, значит хочет благословить церковь. И я помню, как один человек позвонил мне: я уже заканчиваю. Паш, я уже заканчиваю, да. Все нормально. Я уже заканчиваю. И я помню, как один человек, мы собирали на эти барабаны. Я помню, как один человек пришел ко мне и принес денег. У нас было в церкви немножко. Потом еще один человек допожертвовал. Слава Богу за него, пусть Бог будет благословлять, еще больше не благословлять его. Но он принес большую часть. 20 тысяч или 21 тысячу. И я, как сейчас помню, он мне сказал такую штуку. Просто будьте очень внимательны. Он мне сказал такую штуку. Я сегодня молился, и Бог мне сказал: ты знаешь, чего он хочет?
Вы слышите, когда он сказал, может быть, для вас это прозвучало, но это так прозвучало. Он не сказал, ты знаешь, что нужно церкви? Ты знаешь, чего нужно, в чем нуждается церковь? Он говорит, ты знаешь, чего хочет он, Сашка? Он говорит, ну знаю. Он говорит, дай ему. Кому дал? Церкви. Барабаны в церкви. Ну дал кому? Мне. Вы понимаете? Ты знаешь, чего он хочет? Тогда ему. И человек приносит 21 тысяч, и я такой, о, Господи. Почему? Потому что как-то по какой-то непонятной благости и милости Божией он научил меня быть в его присутствии. А сейчас, вот последний месяц, я столько не переживал его никогда. Я в четверг или в пятницу молился, я так увлекся молитвой, мои приехали, а я не мог закончить. Я в восторге, я тут плачу от радости, смеюсь. Я тут сижу на полу, хожу, отжимаюсь от пола, я делаю что угодно. Потому что это круто, это так здорово. Его присутствие. Мы сегодня начали играть. 3 аккорда, и уже ты. Почему? Ты хочешь там быть. И я понял оттуда все. Поэтому, друзья мои, я очень рад, что вы здесь. А еще больше рад Господь. Это не святая обязанность ходить человека в церковь. Это не его святая обязанность. Его святая обязанность быть в присутствии Божьем. Потому что в присутствии Божьем ты будешь переживать любовь, заботу, благословение и благоволение. И пусть слава Божья не оставляет нас никогда. А его присутствие пусть будет открыто. Напоминаю, мы собираемся и в субботу, и в среду. Прошу прощения. Значит, будем собираться и в субботу. В Знаменке в субботу. И в воскресенье мы собираемся. Значит, будем собираться. И я вам говорю, придет время, будем собираться каждый день и переживать его присутствие. Постоянно. Постоянно. Суббота тоже будет. Сейчас не будет, а потом. Пока в среду. Хотя бы давайте научимся в Божьем присутствии в среду приходить. А то я знаю, все равно, у вас все равно дела появятся. И знаете, что самое классное? Бог не будет обижаться. Это самое потрясающее. Но будет ждать. И в эту среду, и в следующую среду, и в это воскресенье, как ждал, и в следующее воскресенье. Он будет ждать. Присутствие будет. В него только нужно войти. Ну что, помолимся?